The часов дня, и мы сияем, мы светимся, улыбаемся действительно искренне от души, потому что рады вас видеть и продолжать этот вечер вместе. Лайк еще продолжается день, и у меня уже вечер. Кому еще? Убирайте, например, Мэк Райан и все приколы у ее жизни и зеркальной карьере. Чехол, который решит наконец-то проблему запутывающихся наушников. И ноутбук, надрикованный на 3D принтере. А также еще и подарки, которые мы раздаем всем внимательным, кто правильно отвечает на вопрос викторины. И мы начинаем с, с Мак Мак Райан. Райан. будем эту красотку. На самом деле, она снялась в фильме Янгли Янгулев, с э, Миколою Кейджем. С Миколой Кейджем. Да, Кейт и Лео, вам листа и богатый инженер в суперфильме. Она на протяжении своей жизни действительно неоднократно сталкивалась с тем, что ей предлагали множество интересных ролей. Ну знаете, например, фильм ⁇ Основной инстинкт ⁇ Получил сценарий, прочитал, сказал, да нет, как-то для меня пошловато кресто отказаться. Ну, а у нас такая девчонка лапочка, она только правильно у своих фильмах, и она как раз полностью сформировала цей образ и не хочет жодных скандалов. Также представьте себе, она еще и отказалась от главной роли в фильме «Красотка». Как? Ей предложили как? роль с самим Ричардом Гиром, а она сказала, знаете, нет, какой-то простоватый у вас сценарий, не пойду я на такое. Тем и на такой что Еще менее... вы думаете, далее было, далее карьера просто эти иди э, под э, и можно сказать, что она втратила все. Но Але... Дальше город ангелов. Все мы знаем, и это прекрасный фильм с Николасом Кейджем, и именно он вытащил, так сказать, нашу звезду, нашу уверенную в себе женщину Мэк, и успехов ей и дальше. Ноутбук. Нарешті ноутбуки можна друкувати просто на 3D-принтері. Щоправда, да. ну це можна так і тільки основу взяти, надрукувати, як вона вам більше подобається. Наприклад, у потрібних кольорах. Наприклад, я полюбляю якісь кислотні кольори, такі да? ну і що? Так, ну або ж там фігурний ноутбук, і а, потім начиняти його потрібною начинкою, начинкою і вдасться отримати ноутбук. А якраз хто це устройство uh... називається Pitop. Оно обладає сім, вообще на самом деле, обичними функціями ноутбук. Комп'ютер работає. под управлением операционной системы Linux и популярного миниатюрного компьютера Raspberry Pi. Вот, то есть цвет корпуса. Да, ты сказал, что девочка может выбрать вот себе и под цвет ногтей. А вот как он печатается с помощью 3D принтера. Смотрите, о -о -о. интересно. О боже! Я вообще на самом деле не дождусь момента, чтобы э, все можно было создавать собственноручно своими руками, своими дизайнерскими. А кстати, еще можно э, туда всякие разные свои лейбочки, логотипы, э, так сказать. Тлічно уже цеплять і слідка мо. Якби ви там не друкували, все одно вам доведеться 300 баксів просто викласти для того, щоб отримати цей гаджет і повністю проробити свій ноутбук так як він вам подобається. Как часто мы сталкиваемся с проблемой запутывающихся наушников э, в сумочке oh. или рюкзаке? Даже специальные соцсети создают группы с а миллиардами посещением. Як, раз, гурдий, <связано> ты как же вы, гордие бузл разрубаты, Нет. Нет. Бляш матч и просто джук, и уже на майя вузла. бузла. Ты если у вас проблема с наушниками, мы можем Итак, Маус Music Case чехол, который теперь будет решать проблему с этой постоянно изнуряющей проблемой. Два молодежных жителя Великобритании представили на Кикстартере устройство, которое а, будет чехлом не только для мобильного телефона, но также еще и для наушников. То есть, а вот можно сейчас посмотреть, там эти наушнички, они сами автоматически на катушку заматываются. Ну, таким образом вам не путают все в вашей сумочке. Помада будет лежать отдельно, косметичка отдельно. И, в общем, парк. Ребята уже собираются деньги на кикстартере, и таким образом будут получать результат, то есть будут запускать все это производство. А, кстати, цена а. не такая-то уж и высокая. Это, а, кстати, лишь... авторы, только не многие их и побачили. И Слухай, 17 а. фунтов, ну, то есть, как обычные а, самые чехольчики. Сто, стоимость там от 17 фунтов до 1000, если там со стразами, с Друзья, настал час вынаградить себя за уважність. Заходите на НСКФ, СВИН, ВАН, МБАН, ТВ, вид правильно ответственность и отримайте чашку та запас від от НСКФ 3 в одному. И вопрос для тех, кто был внимательным вместе с нами на протяжении всего дня. На сколько лет Google арендовали аэродром у НАСА? Первый вариант. На 10 лет. Второй вариант – 50 лет. Или уже третий вариант – 60 лет. Вы, пожалуйста, вспоминайте, потому что мы четко проговаривали эту дату. И э, незамедлительно получаете все наши подарочки прямо к себе домой. Так, а сегодня мы спілкувались с чаривными людьми у студии. Мы познакомились с Александром Лозицким, который представлял в ресурсы ресурс, который позволяет изменять вашу зомниссис просто онлайн. При загрузке приложения «Свои фотографии», когда вы выбираете, вы можете выбрать, что вы хотите улучшить у себя, например, фигуре. Например, убрать немножко живот. Сделать немножко больше грудь. там Сделать длиннее ноги. Уменьшить бедра. Вы прям, знаете, наверное, телепатически сейчас читаете вот, мои мысли. Мы нашли потребность, которая есть, и которая не удовлетворена. И это приложение решает эту потребность. А также о частной собственности и проприетарщине от наших звезд. Давайте посмотрим, что они нам говорили. Проприетарщина, это как-то... Знаете, даже выговорить это слово, это уже круто. відбувається поділ э, території на мажоритарні округи, то на э, суміжних територіях ведеться боротьба. Кожен намагається э, відхопити собі кращий шматочок з кращим електоратом з електоратом, який проголосує так, як треба, і от ця боротьба і називається тим словом про яке я сказав, яке вже забув. Хей, ми надіємося, що ваш вікенд буде драйвовим. И помните, да, что мы отменяем своим понедельник и встречаемся уже во вторник в 2 часа, а после в 3 часа, в 4 и в 5. Саня, перестали улыбаться, у нас эфир завершается. Я просто хочу помажать, чтобы действительно суббота была у вас яскрава, чтобы викенд продолжился и чтобы ты вылазил М1.